Жаль мне тех, кто умирает дома. Хорошо, кто умирает в поле, прислонившись к ветру молодому, головой закинутый от боли. Подойдет на стон к нему сестрица, принесет родимому напиться, даст водицы, а ему он пьется, а вода из фляжки мимо льется. Он лежит, не говорит ни слова. В рот ему зеленый лезет стебель, а вокруг него ни стен, ни крова. Только облака гуляют в небе, а родные про него не знают, что он в чистом поле умирает, что смертельно, рана пулевая, долго ходит почта полевая.